Мой отзыв будет полезен тем, кто заядлый курильщик и страдает бронхитами. Я столкнулась с тем, что у меня муж как раз к этой категории. Бронхитом он часто не страдает, но бывает. 1-2 раза в год к нам прилетает данная болячка. И как раз совсем недавно, сейчас у нас тут кондиционеры, и можно очень запросто простыть. Он поймал бронхит, и плюс он курильщик, и у него просто ужасный кашель. Это просто было невозможно. Он кашлял, наверное, каждые 5 минут, целый день. Конечно, мы обратились к врачу, нам прописали лечение, он его пропил, но все равно остался вот этот остаточный кашель. Кто с этим сталкивался, тот знает, что можно кашлять еще долго. Я ему купила ацетилцистеин, специально вот этот препарат для таких случаев. И вот он уже рассчитан баночка на месяц, но он это еще не допил, но уже все прошло. Единственное, остался вот этот кашель курильщика, от которого тяжело избавиться. Я вообще не знаю, возможно ли это, но я хочу попробовать взять ему еще один курс, чтобы он пропил.